С вами Светлана Каханова, канал День за днем. Вот мы забрели нехоженными тропами, ходим по лесу. Наши девочки тут как дикие козы. Вот, красотища какая. Пошли, девчонки. Что, в сказку попали? В сказку попали? Да. Вот. Снега уже много. И он продолжает идти. Вон как хорошо. Кору едят они. А пусть едят. Что нравится, пускай то и едят. Что найдут, то и их. Вот как хорошо. Просто вот хочется снять, чтобы вам показать, как хорошо в лесу. Чтобы вы увидели то, что видим мы с нашими косточками, гуляя. Вот так красиво. Эта зима еще только начинается. Всего вам доброго. С вами Светлана Каханова, канал День за днем.